Сегодня вместе с вами мы будем готовить вот такие вот очень вкусные, пышные, румяные блинчики. Они получаются очень мягкие, рыхлые, напоминают хлеб. Готовить я их буду на сыворотке, тесто должно получиться как густая сметана. Обжаривать мы их будем под крышкой без растительного масла на сковороде. Хорошо распределяем тесто. Накрываем крышкой, и когда появляются вот такие вот пузырики, которые лопаются, мы переворачиваем наш блин. И у нас получаются вот такие вот румяные, вкусные, аппетитные блинчики, которые можно кушать как с мясными блюдами, так и сладкими.